В общем, как бы мы никогда не имели дела с Гавой, но, в общем, нам коллективно все здесь понравилось очень. Вот, надеемся, что в последующем мы будем как-то сотрудничать с ними. Вот, так что, ребята, очень здорово. Спасибо вам большое, что пригласили. А сейчас я вам буду читать грустные стихи. Так и быть, так что вы обречены слушать. Жаль, что я совсем не рисую. Я бы рисовала тебя таким, каким бы ты был, если бы не был собой. Жаль, что я не могу описать прибой, чтобы слышался шум в каждом слове. Жаль, что я не летаю. Я парила бы выше любых птиц, бороздящих в небесный простор. Выше неба и самых высоких гор, задевая руками звезды. Жаль, что время проходит мимо, забирая с собой лучших и дорогих, забывая любовь и сны. Мне до прихода новой весны так долго еще. Жаль, что я забываю писать. Лучше бы спать забывала, в словах порой больше правды. Выбрось гадальные карты, не прогадаешь. Жаль, что любовь равносильна смерти. Кто любит, тот обречен погибать за двоих. Прости за мой глупый стих и ужасный характер. Жаль, что я не умею любить. Любовь для меня слишком сложна в своей простоте. Ты, находясь на моей частоте, не слышишь меня. Так глупо что-то менять, но все же. Я биение сердца каждого чувствую кожей и подпеваю. С твоим же пою в унисон. Сбудься, прошу, ненавистно любимый сон. Если звезды так далеко, почему я могу рукой достать до любой? Если мир просто шар, почему не найдется иглы, от которой он лопнул бы? Почему пополам? Неужели что цело, ущербно? Почему традиционно на всех школьных досках пишут белым скрипящим мелом? Почему я одна, когда кто-то рядом, но стоит уйти, меня становится больше? Почему провода передают сигналы сквозь дни и ночи, даже если эти слова чья-то боль? Давай просто молчать. Я черчу на песке зигзаги. Ты ходишь по земле ногами, флаги все так же реют над полюсами. Север, юг, минус, плюс, ломаные линии, ни черта не видно. Прости меня, слышишь? Я ничего не хочу. Мне температура и молоко, и мысли, спрятанные между томами Есенина и Фуко, и миллион на них ржавых уже замков. Вопросы, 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 один за другим, как папиросы, только без упоения и не в затяг. Дома куда лучше, чем в гостях, особенно если дома никто не ждет. Простите меня за мой смертоносный рот и скажите, как так? Ведь звезды так далеко, а я все еще могу рукой до любой. Когда я была маленькой, я отрицала все то, что могла отрицать. Теперь стала старше, теперь соглашаюсь со всем, лишь бы дали поспать лишних 15 минут. Теперь мне жмут старые платья в груди, ты просишь «не уходи», ты просишь «побудь со мной». Зачем? Каждое твое «домой» значит от меня прочь. Знаешь, за что я так влюблена в каждую ночь? Не знаешь. А кто-то когда-то, возможно, знал и сам отрицал все на свете, когда был мал. Шаг за шагом, сердце на вылет, кровь проклинает рутину и холод, в каждой квартире веревку мылит. Тот, кто собою хорош и молод, души хватает стекла, осколки, ветер поет обезумевшим ртом, чтоб вы пропали, книжные полки, мною оставленные на потом. Рельсы ползут, притворяясь ужами, гладкостальные носители смерти. Я свою душу оставлю с вами в незапечатанном синем конверте. И позабыв обо всех обидах, я проклинаю рутину и холод. Мы представители вымерших видов, те, кто собою хорош и молод. Говори со мной ласковей, слушай меня внимательно. Я умею любить, я умею прощать предателей. Обнимай меня крепко, будь со мной заодно. Говори со мной, лишь говори со мной. Принимай ближе к сердцу все мои слезы тебе. Забывай мои сны, влюбляйся в ночной прибой. Отражайся небом в купленном серебре. Говори со мной, ты говори со мной. Не дави на жалость, если вдруг был неправ. Приходи ко мне, забывая дорогу домой. Не ругай за помаду, полюбившую твой рукав.
И всегда, пока можешь, всегда говори со мной. Узнавай в толпе, среди безумных лиц. Подавай мне руку и называй родной. Оставляй на мне тень от своих ресниц. И говори, говори, говори со мной. Сколько дышу, сколько живу, всегда. Помню, что я когда-то стану землей. Ну а пока я говорю всем «да», лишь бы хоть кто-то поговорил со мной. Звеньями сцеплены, слиты въедино, жизнью целованные в чело. Ты не мое, ты проходишь мимо, наивно надеясь, что повезло. Крылья бы белые, да за спину в небе, за тысячи миль от нас, шепчут на ухо Божьему Сыну, что землю оставили про запас. Пальцы твои, обращаясь шелком, нежно закутывают меня. Лезет в глаза золотистая челка, от мира спасая день ото дня. Ты не мое, ты проходишь мимо, нежно целуя меня в плечо. Меня на тебя занесло, как на мины. Опасно и страшно, но так влечет. Браво! А ты знаешь, ты меня никогда ведь не видел голой. Так чтоб душу настишь без масок и карнавала, когда я пятиклассник с опаской курящий за школой, когда жажду жизни, которой мне вечно мало. А ты знаешь, ты меня никогда ведь не видел тихой. Я ведь даже в тоске не могла избежать надрыва. Мои мысли и действия — пыльный монгольский вихрь, закруживший тебя на самом краю обрыва. А ты знаешь, ты никогда ведь не видел слабой. Даже в самых больших поражениях царила сила. А сейчас раскололась душа на январских ухабах, и февральская стужа сердце мое разбила. Пока ты спал, все дорогие разъехались, дороги разошлись, пути перепутались. Пока ты спал, закалилась сталь, прошел февраль, популярной стала персидская клинопись. Она на чужие ответила звонки. И пока ты спал, кто-то другой пересчитывал ей позвонки, пряча хищный оскал. Ты спал. Она любила, плакала, в сотый раз наступала на те же грабли, прятала дома себя, отцовский кинжал и фамильные коллекционные сабли. Она спала в стогах под звездами, вплотную с незнакомыми лицами. Птицами миновалась сестрами, сестер птицами. Она пила залпом водку, пока ты спал, ходила 2 месяца на вокал, а потом забросила. Шагала в полночь по мостовой, не возвращалась домой, целуясь с осенью. Она плясала, напившись всех, на всех столах лжестолиц. Сотни небылиц в ее глазах нашли свой дом. Она прощала зачем-то подруг, не перенося их на дух, выучила прозы Есенина целый том. Пока ты спал, она отдавалась каждой новой весне. К тебе приходила во сне, заставляя плакать сквозь сон. В твоем сне она была веткою на сосне, а ты на осине. Вы плакали в унисон. Сотни жизней прошли сквозь вас, не оставив даже следа. Сегодня четверг? В среду мне говорят провода, уходящие вверх. А тогда был четверг. Точно четверг, как пить дать. Земля прекратила свой бег, взяла разбег, но прилегла на кровать, и тут случилось то, что поистине всех ужаснуло. Ты проснулся, но вот земля навсегда уснула. Давай скажу тебе то, о чем молчу каждый день. Скажу, что устала, скажу, что ужасно лень вставать на работу. Замкнутый круг. Сменяя с собой друг друга заботы и хлопоты проносятся сквозь меня. Не хочется что-то менять, но хочется быть собой, с тобой. И чтобы прибой нас баюкал, спасая. Двое — уже полноценная стая, если умеют летать. В полете тишь, в полете гладь океанская, кажется, гладью стали. Кем бы мы были и кем бы стали, если бы делали то, чего вправду хочется. Меньше было бы одиночества в каждых глазах. Еще? Я хочу, чтобы мир сегодня затих, чтобы каждый циничный псих поверил в мечту. Законы, которые чту, вызывают скорее к сердцу, чем к разуму. Одно с другим, правда, не сильно связано, отсюда, возможно, все беды. Это как обувать без шнурков, кеды. Вроде бы ноги в тепле, но велика вероятность упасть. И еще, пожалуйста, не путайте любовь и страсть, не обманывайте себя. И еще, пожалуйста, уходя, всегда закрывайте дверь плотно. Тогда, поверь, за ней будут помнить только хорошее. А плохое, ненужное ношее будет свалено
в кучу старых моих потерь. Всего не сказать, все можно только прочувствовать. Теперь мое сердце грустное, полно, пусто ли. Теперь закрываю рот и иду ко дну. Не оставляй больше меня одну. Спасибо.